Спасибо, ребят. Это эсхар в чистом виде. Никакого официоза, никакой похазухи, просто люди сердцем поют, под музыку аплодисментов, хлопков. Сейчас выходит Валентин Овсянников из города, теперь это город Бахмут, да, Валя? Мы привыкли называть Артемовск, теперь это город Бахмут. Ну, город поменял название, а Валентин Овсянников своей внутренней сущности, такого замечательного человека. Да иди, что там стоишь, иди, я же время тяну, пока ты выйдешь. Выходи, мы поем песни друзей. Валентин Овсянников, город Бахмут. Добрый вечер. Ну, я спою первую песню своих друзей, земляков. Это песня, стихи Виктора Шендрика, музыка Алексея Кравцова «Свет фонарей». Дробится падаю, под ноги бликами ложится свет, и пахнут сумерки губной помадою, вином и малостью беспечных лет. Скамья коронная за клумбой дикою, коленки голые, стажки волос. Над нами времечко течет не тикая, слова наивные еще всерьез. Еще плечо к плечу скользит доверчиво, еще не выцвела сирень в зрачках. А мы торопимся судить о женщинах по этим тоненьким на каблучках. А нам и дела нет, что время позднее, что дома хмурятся, что дома ждут, что где-то там вдали сплошные осени, и как бы ни было, они грядут. Падая, под ноги бликами ложится свет, а ночи в августе подряд прохладою, а на часах твоих так мало лет. Спасибо. Еще одна песня моих друзей, опять же, стихи Виктора Шендрика, а музыка Ирины Федоровой. Это романс, который называется «Как твой голос пьянит». Как твой голос пьянит, я не внемлю, я пью его звуки. Нет, не так уж и зла, это вздорная дама судьба. Только ты не спеши, задержи на висках моих руки. Мне теперь не страшна, мне теперь так нужна ворожба. Мне теперь не страшны эти дни, будто очередь к плахе. Как не валят снега, но к реке зажурчат ручейки. Только ты не смеши, не в ресниц в вопросительном взмахе, и во взмахе прощальном едва отогретой руки. Вот и валят
я, торопясь оправдать обреченность, и пойди разбери, что на свете к беде, что к добру. Я немножко влюблен и немножко играю влюбленность, что твой голос пьянил, как награда за эту игру. Спасибо. Сейчас я приглашаю сюда Валерия Колесникова, который снова вернулся в Харьков после того, как он долго жил в Донецке. Здесь есть ветераны фестиваля. Александр Балев, там, Леня Толпыга, вот Валерий Колесников. Это люди, которые этот фестиваль начинали в свое время. Феликс Кривин, Александр Маслов, Надежда Сосновская, Влад Широкий. Когда песочные часы начинают счет времени, будущего у них много, а прошлого нет совсем. Но постепенно песок из верхних сосудов пересыпается в нижний, где песочные часы собирают прошлое. Будущее вверху, прошлое внизу, а где настоящее? А оно в узком проходе между будущим и прошлым. Может быть, потому в нем так жить неудобно. А дождь, замешанный на ветре, с воротник все норовит. Идет по улице оркестрик не тот надежды и любви, а просто так обыкновенный не тот, что вечный и нетленный, а смертный и простой на вид. У трубача больная печень, из легких бронхиальный свист, и голову убирая в плечи, идет простуженный флейтист. Плащ непочищенный и рваный, и ливнет к телу барабана осенний мокрый нотный лист. И будут ждать они автобус, дитя бензиновых кровей. Земля ведь круглая, как глобус, и много всякого на ней. Деревьев, кошек, тротуаров, знамен коммерческих товаров и неудачливых людей. Проехал в автомышеловке, все же ехать не пешком идти. Трубач сойдет на остановке за свой проезд, не заплатив, откинув прядь волос со лба и поднеся трубу к губам. Вдруг сумасшедший выведет мотив за все, за то, что не случилось, за то, что он больной старик, за то, что жизнь не получилась. Все уложит он в винный крик, его поднимет и завертит. А дождь, замешанный на ветре, все так же норовит за воротник. Я в пропасть памяти бросаю камни. Какой из них, достигнув дна, подарит звук, что в сердце отзовется? Мне этой жизни много, я рву себя на части. Одна нужна дорога, всего одна дорога. Одной любви мне хватит, одной ее напасти. Дела мои неплохи, да жизнь не получилась. Распалась вся на кроки,
и запоздалы вздохи. Она была непрочной, могло и вот случилось. А в общем, все так просто, и не к чему придраться. Жил замкнуто, как остров, хватал все то, что остро, хватал, за все хватался, ни с чем сумел остаться. Уйду, и не заметят друзей, спросите, скажут, единственным на свете он не был, вам ответит. Похожий был, похожий, простой, обычный, каждый. А в общем, не обидно. Подумаешь, ей-богу, другим-то ведь не стыдно, что их пути не видно, что кто-то посторонний за них прошел дорогу. Нет, вру. Я каждой клеткой хотел в ней раствориться, в деревьях, лицах, ветках, остаться в жизни вехой, остаться в ней, остаться, листом хоть зацепиться, листом осенним желтым над жизнью пролететься, увидеть, что прошел ты, ах, лист осенний желтый, ты жизнь моя шальная, и старость ты, и